Что, новый, да? Да, да. Вот, то есть рука ложится прямо спокойно, вот сосцевидной между пальцев. Схватывает, да? Вот, вот так. Мгм. Да, то есть я беру, по большому счету, контролирую уровень второго шейного. Мгм. Да, то есть не вот этот. Потому что все, что мы делаем вот здесь, между скатом и вторым шейным, это все мы делаем краниально тут. Да? А натяжение, вот эту всю вот эту систему, да, вот она. Она зафиксирована, где Андрей держит. И продолжаем тянуть, да? Столько идет. Да, да, я вот нахожу, вот сюда она крутится, сюда не крутится. Он вот до момента, пока я не услышу, что ткань начала, все, отпустилась. Там натяжение очень сильное. И Алан Линьон, когда он первый семинар давал, он давал как раз вегетативную нервную систему и работу с малышами. Ну, как всегда, после семинара его попросили там принять пару-тройку, пятерку, десятку пациентов маленьких. А жили мы с ним в одном отеле, рядом номера. Ну, так как-то вышло. И вечером... И мы с ним много общались по этому поводу. По его рассказам, у них во Франции детей с такими патологиями, которые к нему приводили, фактически нет. Я, в принципе, склонен ему верить по одной простой причине. Потому что во Франции количество остеопатов, которые работают, их так много, что не у каждого остеопата даже есть 2 пациента в месяц. Не в неделю, в месяц. То есть мы пошли по маленькому городишке Эксан-Провансу, там квартал такой, и на этом квартале насчитали около 15 кабинетов остеопатов. Это с вывеской. Ну, я говорю, что вот мы насчитали 15 кабинетов, просто так. Для остеопата или остеопат, там, вот это все. То есть у них большое количество, и они обращаются, и как бы это... У нас немножечко культура другая. Извините, тут почему не уравновесить, почему не поработать, почему не посмотреть, как ткань мозга среагировала, да? То есть если ты научишься пальпаторно ощущать сухость ткани мозга, насколько она сухая, как она, если ты начнешь ощущать объемность, но вот даже если посмотреть вот эту черепушку, иди посмотри, скажи, какой правый или левый объем больше? Видишь, что он делает? Да. И вот я к чему? Я просто руку тут держу, он взялся, голову повернул, и мою руку опачки и закрутило. Тут левый больше. Левый больше. Все правильно. Нате, послушайте. А ты не запускай. Ага. Да. Ну, это стереотипы, да, стереотипия такая. Знаешь, это проработалось на уровне уже, у меня же, ну, уже типа постоянно. Я же Ухом слушай, да, ну что там давай где-то. То есть вот эту стереотипию, да, ее почему мы и собираться должны? Для того, чтобы вот эту, то есть избавляться от стереотипии. Да там, господи, все то же самое, что и со взрослым. Ну, во-первых, с такими я больше люблю, когда они лежат на маме. То есть я их редко ложу на кушетку, только в случае, когда уже мама мне сама его отдает. То есть чаще всего вот мама вот там Вот в сидит, таком же вот в положении. таком положении, да. Мгм. Только я сижу возле Да, нее. да, да. Да.
То есть она будет его держать, он будет у нее на руках, запах маминого тела будет ему каким-то образом, да, то есть в любом случае с чем приходят? С кривошеей или с тем, что он лежит бананом, да? То есть это как раз и есть вот эта вся дисфункциональность, идущая с первого шейного. То есть тут еще нету зубов, чтобы мы могли говорить о том, что... Но я всегда спрашиваю у мамы, он сосет или кусает грудь? Потому что если он сосет, то у него вся подъязычная группа работает хорошо. Там спокойно это. Если у него это не работает, и затылок зажатый, а у нас что затылок, что нижняя челюсть, да, это же один бассейн. Да, то есть затылок будет подваленный, челюсть будет сюда подвалена. И он будет вот эту всю подъязычную группу натягивать, и у него не будет плавного движения языком. И он будет что делать? Чик, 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 чик. Он будет грызть. Мама говорит, он кусается. Не кусается он. Он зажат затылок. То есть он просто-напросто не включает вот эту всю цепочку, да? Естественно, гораздо проще было бы малыша, ну ладно. Слушаем дыхание, смотрим, как дышит. Если коротко, быстро и поверхностно, это же видно. То есть тут даже не надо что-то тестировать. Это же видно. То есть не продыхивай. У них обязательно верхняя грудная апертура будет вся вот такая скукоженная, потому что у таких детей кидок головы назад – это показатель того, что он вдыхает. То есть он старается включить позную мышцу. Почему с ними надо работать? Потому что он потом захочет стоять, да? И ему не хватит кислорода, и он будет кидаться назад. То есть это вот то, что объясняешь маме. Да? Ни одна мама, как бы ты не давил на нее авторитетом или чем ты там на нее давишь, не хочет понимать, что когда ребенок орет, что это ему во благо. То есть она все время все равно считает, что он орет, это ему плохо. Просто певец с детства. Неважно. Очень, очень хорошо. Вот когда дышит, Да. вот эта грудина. Да, уходит внутрь. Да. Это как раз рассказ о том, что нехватка. Когда грудина западает туда. Да, да. Она прям серьезно туда западает. Вот. На вдохе. Но только в том случае, если латеральные массы не расширяются. Мгм. Если западение грудины, то есть сами попробуйте, то есть умеете ли вы дышать боковыми массами своих легких. Это надо вот так? Ну-ка. Это надо вот это сжать. Вот, видите, сжать. А что без сжатия? То есть я делаю вдох. Первый вдох мы делаем сверху или снизу? Снизу. Мы делаем сперва нижним отделом. Да? Вот мы сделали. Вот он. Да? А дальше мы должны открыть боковые. И вот здесь, не открывая грудину, расширяя боковые, вот, да. Вот, и вот они у тебя работают так себе. Потому что тебе надо дотянуть руками. А мне смотри, вот я раскрыл без расширения рук, да, и только у меня верхушки не работают. Я не могу дотянуть. Вот тут стоит, то есть повреждение после ковида верхушек прям серьезно. Ну, я беру про себя. И это определенный тип дыхания, который мы можем, то есть это как практика.
Практика заключается в чем? Мы делим вдох на 3 компонента. Низ, середина, верхушка. Мгм. И выдох. Выдыхаем мы в обратном. То есть выдыхаем верхушка, середина, низ. С выдохом еще проще. То есть мы можем сделать выдох верхушки. Да? Согнуться. Середина. То есть мы можем согнуть. И низ. Мгм. Да? Мгм. Если мы добавим к этим компонентам задержку, ну, начинайте с 2 секунд. Показываю. Вдох. Раз, два. Середина. Раз, два. Вверх. Раз, два. Выдох. Раз, два. Выдох. Раз, два. Выдох. Раз, два. Вдох. Раз, два. Вдох. Раз, два. Вдох. Раз, два. Выдох. Раз, два. Выдох. Раз, два. Выдох. Раз, два. И подышите так минут 10. После того вы встаете такой: ух, нифига себе, я такой раскачанный, наполненный. Это, в принципе, то, что мы делаем с детьми, когда делаем вот эти упражнения. Поэтому, конечно, если есть возможность у себя сделать типа школу молодых родителей, чтобы они на себе это попробовали, когда они сами раздышались, тогда они будут как бы проще и с детьми. Но где вы такое видели? То есть мы пробовали здесь сделать не единожды. Нет, никому не интересно, да, то есть это им надо только потом. Да? Когда ребенок приходит, говорят, вот мы к вам пришли, нам сказали, вы можете запустить нам речь. Мгм. Я говорю, хорошо, давайте смотреть. И чаще всего запуск речи связан с недораскрытием грудобрюшной диафрагмы. А что ты будешь уже сделать в районе 3-3,5 лет ребенку, которого, если ты рубашечку снимаешь, а у него вот тут Вот так. вот так все. Ну, если с этим, то я иногда делаю так. Я, как это называется, я играю на гармошке. Да, то есть, ну, в кавычках. То есть мы руки держат здесь. Эта рука, она контролирует диафрагму под, М. да? Мгм. Ну, я делаю вот такие движения. Я тоже на диафрагму работаю. Ну да. Ну, то же самое, Лёля, просто на руках. Ну, как будто играешь. Да. Но в тот же момент тут я как раз, мама не видит, что я там руку чуть-чуть под диафрагму запузыриваю. Да, то есть это больше такое выглядит. Но уже тогда, когда она мне разрешает его в руки взять.